Эй, как дошли до леса. Давайте убить деревья. И еще ночь. Приходится делать. Ага. Пошли. Странно, что это за... Сейчас посмотрю. Там пара детей. Детеныш Дина, Кулава, Каймал, Осьминожка и все. 5 детей. Это что? Да, это, наверное, шутки. Ну да, я не верю. Пошлите дрова добивать. Давайте. Я пошел за топором. Вот мой топор. Пошел добирать. Ты горишь, как огонь, не огонь, ты горишь, как огонь, как у меня огонь. Ты горишь, как огонь. Эй, топор, сними. Рука достала меня, рука. Где там деревья? Где там деревья? Вот. Яблони и груши. Пастбища. Тебе хана, деревяшка. Ой. Не. О, ты костер. О, хватит на костер. Изведем, беру. Алло, помогите, там деревяшки. Раз. Они тяжелые, помогите. Все, я их кидаю. Ловите. Блин, еще. Что там? Ты ку-ку. А почему здесь... Мы что, попали в игру какую-то? На ходу 99 ночей. Только мы поиграем, офигеть. Как еще мы поиграем? Вау! Ой-ой-ой! Больно! Ловите там до костра. Ай! Ты шо беспорядничаешь? Ты шо, придурок, так кидать? Упси. Сейчас дайте мне аптечку на. Фух. Хорошо, что не нож. А то когда нож и килдак мне. Вообще офигел, Давайте костер делать. Только нужно его сложить аккуратненько. Костер. Давайте что-то зажигать. Не, вот еды. Ой, ай. Вообще не ожегся. Парень такой. Ух, мы живы. Ты чуть-чуть нас не убил, тыква. А кто знал? Огонь не ожегся, но я ожегся. Берем, давайте. Не ожегся. Давайте что-то другое делать. Как костер извести, чтобы огонь пошел. Это легко должно быть. Но в итоге нелегко. Давайте будем. Что делать? Ну давайте что-то придумаем. Заспамню снежную бомбу. Пусть она отшижится. Вот это да. Вот это да. Ужас. В этом лесу ничего нельзя сделать. Костер сжегся. Что нам делать? Я не знаю. Давайте зажигалку найдем.